Леша подряпанная и волк подряпанный. Говорит, ребята, ну кто как зиму провел? Волк говорит, блядь, поначалу было охуительно. По одной овечке тягал в недельку, и класс. А потом их считать стали. Не достает. Ну, меня, сука, и выхватили. Лиса говорит, я тоже, говорю, прострелилась в курятнике в одном. По две курочки тягала в недельку. И нормально. Потом их начали считать. И меня как выловили, как дали пиздо. Блядь! <с 55> ну а ты, Миша, что? Наверное, лапу сосал в берлоге всю ночь. Нет, говорит, я на стройке работаю. ты что ты там делал? А там молдована, говорит, да хуя, кто их считает? ആ <invece> Говорит, лапу засал, сожри говорит, на стройке